Вітаю вас в ефірі. Програма Моє житло у студії. Голова громадської організації Асоціації ОСББ Кривбаз Добробут Деомідова Тамара Миколаївна. Добрий вечір. Добрий Тамара Миколаївна, Перше питання таке. Зараз склалась така ситуація в комунальній сфері, коли мешканці будинків не задоволені якістю послуг, які надають управляючі компанії та ЖЕКи. Що ви як фахівець пропонуєте у, у цьому випадку? Добрый вечер. В данном случае жильцы многих домов, по крайней мере тех районов, в которые зашли управляющие компании, в последнее время не очень довольны теми услугами, которые оказывают. Хотя управляющие компании пришли на смену ЖЭКов, и надежда была у жильцов о том, что наконец-то будут специалисты, будут обслуживать их так, как они хотят, и, в принципе, начисления по коммунальным платежам, они выросли, а обслуживание осталось, извините, на прежнем уровне. Жалобы все равно есть, и люди недовольны. Что я как специалист могу сказать, в данном случае то, чтобы люди самоорганизовывались, то есть сами выбирали, кто бы их обслуживал, кто бы им оказывал услуги вот, по содержанию дома при домовой территории. В данном случае выбор у нас по кривому рогу очень большой. Много управляющих компаний. Остались даже те ЖЭКи, которые есть. Создать, пожалуйста, можно ОСББ объединение совладельцев многоквартирного дома, можно создать орган самоорганизации населения и таким образом контролировать качество услуг, которые дают вашему дому. Выбор большой, и выбор остается всегда за жильцами. Они вправе собрать собрание. Э рассказать своим жильцам инициативная группа, что представляет орган самоорганизации населения, что представляет собой объединение совладельцев многоквартирного дома и выбрать то, что им будет больше по душе. В данном случае в этих двух организациях люди сами выбирают себе управителя, то есть Никто им не назначает, им, они сами приходят в любую компанию, смотрят, как компания работает, заключают с ними договор, и компания оказывает им услуги. Если они создают объединение совладельцев многоквартирного дома, то они могут сами своими силами обслуживать, не обязательно заключать договор с обслуживающей компанией, можно принять штат слесаря, электрика, дворника, уборщика лесничных клеток и обслуживать дом своими силами. В чем здесь преимущество? В том, что все средства, которые будут поступать, в данном случае взносы на содержание дома и придомовой территории, жильцы будут сами рассчитывать, куда их потратить, и полный контроль полная прозрачность и полный контроль. То есть люди видят, куда их идут деньги и сами планируют, куда они их потратят. Вот, в принципе, большой плюс, потому что в тех же самых управляющих компаниях, в тех же самых ЖЭКах люди платили, но никто не знал, куда уходят их деньги. И, допустим, им хотелось бы, чтобы сделали межпанельные швы, а самоуправляющая компания или ЖЕК решает, что в этом году они сделают, извините, кровлю, а межпанельные швы потом. А в СББ там проще, там решаются направления. Если правление пришло к какому-то общему знаменателю, выносится на общее собрание, и жильцы утверждают, что мы будем делать в данном случае в этом году и на какие взносы нам нужно рассчитывать. Очень многие боятся, что создав объединение совладельцев, у них будут намного больше тарифы, я скажу, хотя у нас э, величина взносов идет больше, чем в управляющих компаниях или в ЖЭКах. Дорогие товарищи, это не так, потому что вы сами будете определять величину своих взносов. Вот в данном случае на моих домах Величина взноса 2 гривны с квадратного метра. Хочу сказать, что сюда входит полностью заработная плата сотрудников. А у нас председатель, бухгалтер, слесарь, дворник, уборщик лестничных клеток. Все они по соцпакету, то есть получают заработную плату, мы платим за них налоги. Сюда входит, я говорю, и подготовка дома к зиме, и доротизация, и дезинсекция, и новоком, обслуживание новокома, и услуги банка, и, в принципе, приобретение материалов, и проведение тех же самых субботников. И плюс сюда еще входит тот резервный фонд, из которого мы производим ремонты, из которого мы производим какие-то затраты, затраты производим на мероприятия, которые предусмотрены нашей сметой расходов на целый год. Поэтому просто сидеть и говорить, что вот мы недовольны, нас что-то не устраивает, это могут все. А почему бы не взять людям и не организовать? И тогда, я говорю, будут вопросы уже к вам. Почему вы так обслуживаете, почему не, не делаете так, как это положено? Доброе. Тамара Маклавна, а какую допомогу отримают мешканцы будинки, в которых створено СББ, с боку міської влади? Вы знаете, начиная с 2011 года на сессии горисполкома принимаются всегда решения о выделении средств под 24-ю статью закона ОСББ, которая гласит, что бывший балансодержатель принимает участие и финансирует проведение первого капитального ремонта. Ну, проведение полного капитального ремонта, это понятно, что даже наши городские власти, они не потянут, предоставлена возможность провести ремонт одного конструктива. Опять-таки на выбор жильцов то есть что на собрании жильцы решили, вот, тот и ремонт и будут проводить. То ли это межпанельные швы, то ли это кровля, то ли это разводка внутридомовая, подвальная, это в принципе то ли замена электрощитовой и силовых кабелей. И опять-таки дома разные, люди забирают их в разном состоянии, и они уже сами определяют. Обычно мы предлагаем как ассоциация жильцам определяться в том плане производить ремонт самого дорогостоящего конструктива. Потому что смотрите, кровля сделать ее если кусочками она долго не простоит желательно если делать это делать значит полностью полный съем и естественно в два слоя любым материалом который понравится жителям. Делается кровля, это стоит, и стоит она лет 10-15, если, конечно, по ней никто не будет особо ходить. И межпанельные швы, это тоже дорогостоящее мероприятие. А вот разводка по подвалам, ее можно разделить. Сначала можно поменять канализацию, на следующий год, допустим, поменять трубы той же самого холодного водоснабжения, потом по отоплению. По крайней мере, можно разбить сделать кусочками. Можно пока заменить самые аварийные участки, остальное оставить на, на потом. Это уже будут сами жильцы смотреть на свои средства, сколько они могут. Поэтому вот городские власти, начиная с 2011 года, закладывают в местный бюджет в этом году по-моему, 15 января была сессия у нас, и выделили 10 миллионов. 10 миллионов – это идет именно на проведение ремонтов по ОСББ. Это достаточная сумма? Э, как вам сказать… Может быть и достаточно, главное, чтобы люди успели их освоить, потому что с 2012-го это был как пробный шар, в 2013-м у нас город пошел настолько навстречу ОСББ, смотрите, они предлагают нам самим искать подрядчика, чтобы не было никаких недоразумений, что нам не так сделали, мы хотели вот так вот, а город нам, не, невзирая на то, что мы просили сделать этим материалом, нам сделать этим, мы сами сейчас ищем подрядчика, кто нам будет делать этот конструктив, делаем проект, Идем в горисполком, получается, приносим им проект, показываем, открываем счет казначейству, и нам выделяют средства под этот проект. Мы сами э, смотрим, как работает подрядчик. И если он работает хорошо, мы подписываем акты выполненных работ. из казначейского счета мы уже рассчитываемся с подрядчиком. Смотрите, я говорю, насколько даже прозрачно, чтобы не говорили, что городские власти получают с наших ремонтов какие-то откаты. Некоторые председатели ОСББ, которые пошустрее, будем так говорить, успели провести не один капитальный ремонт, я имею в виду, вот, не одного конструктива, а двух, некоторые дома даже трех. Потому что многие э, э, не знали, как... не, не сомневались, а делать, а не делать, а что делать, пока прошло собрание, пока решили, вот, а средства, они уходят, их разбирают. Вот в этом году, я говорю, в прошлом году, хотя такая тяжелая ситуация у нас в стране, и тем не менее, те конструктивы, которые сделаны были проекты и поданы в Горисполком, они полностью казначейством были оплачены и работы выполнены. В этом году уже собирали председатели УСББ, которые в прошлом году сделали проекты или хотя бы дали заявку, но не было у них экспертиза проведена по проектам. Вот, их собирали, говорили, давайте вот в этом году есть средства, уже все, продолжаем работать дальше. Поэтому э, поверьте, пожалуйста, я ездила по очень многим городам Украины во Львове мы встречаемся каждый год на пятом форуме в этом в прошлом году было ОСББ вот и ни в одном городе не существует вот такой вот помощи которую оказывают нам выделяют может быть какие-то средства но это буквально мизер у нас еще в городе проходят конкурсы по мини-проектам по энергосбережению это тоже большое подспорье, потому что идет, э, тут не полное финансирование, нет, тут финансирование 80 на 20, то есть 80% платит Днепропетровский облсовет, а 20% уже жильцы. И у нас очень многие ОСББ, которые вышли победителями в этих конкурсах, я говорю, у меня Тухачевского 29А, мы установили металлопластиковые окна в подъездах и поменяли устаревший э, бойлер на дом, вот. За всего нас, и мозги, да, да? благодаря этой победе мы заплатили всего на 20 тысяч за все вот это вот. Я говорю, многие меняли... Ставили терморегуляторы, меняли элеваторные узлы, разводку по подвалу. То есть, я говорю, металлопластиковые окна по подъездам тоже делали, особенно на Заречном, в домах, которые, как оно, летний вариант, вот постройки такие очень большие, переходящие такие у них балконы, вот, то тоже, я говорю, устанавливали. Это стоящее, я говорю, стоит работать, стоит этим заниматься. Но опять-таки, председатель, который приходит и будет этим заниматься, он должен проявлять свою инициативу. Потому что если он будет без инициативным, он так и останется. Очень многие ОСББ, вот они, создались, сидят, они, я говорю, даже не выходят с обслуживания управляющих компаний, сначала ЖК, а теперь управляющих компаний. А жители этих домов очень возмущаются. А почему же так? Мы уже вроде как ОСББ, да. А изменений никаких у нас как было плохо, то так у нас и осталось то есть плохо. поменять господаря, так? Да, следует, я говорю, собрать собрание, просто напросто выбрать человека, который будет, как я всегда не небайдужий, вот, понимаете, который будет этим заниматься и, и, будет жить этим, не только заниматься, он будет жить вот этой вот жизнью этого дома, если нету, можно и соседнего. Это такое. Зрозумело. Тамара Миколаевна, э, такая ситуация. люди отримали... Э, Рахунки за грудень 2014 року за теплоносії, за послуги теплоносії за те, що вони отримали, і побачили різницю між тими будинками, де є лічильники, і тими будинками, де стоять лічильники. Різниця велика. От на вашу думку, як уникнути цієї ситуації? Опять-таки, всього-навсього нужно встановити тепловий щочик на дом. Ну, для того, щоб його встановити… В домах, в которых не созданы ОСББ, это опять нужно найти человека, который будет этим заниматься. То есть среди жильцов все равно нужно провести собрание, выбрать человека, который будет этим заниматься. Опять-таки найти подрядную организацию, которая сделает вам технические условия, которая потом поставит этот счетчик, и кто будет обслуживать этот счетчик. Большинство из жителей, в которых не создано ОСББ, не хотят, получается, сдавать деньги на тепловой счетчик. Объясняю почему. Потому что он получает субсидию. Или же он льготчик. Его вполне устраивает та ситуация, которая есть по его квартире. Остальные жильцы, у которых такой, под, такого отспорья нету получается, они должны страдать. Потому что, вот смотрите, сегодня только буквально я со штаба прошел штаб, на котором Григорий Павлович озвучил: э, по теплосети и теплоцентрали тарифы э, 10 гривен 50 копеек, 14 гривен 50 копеек. Это вот без тепловых счетчиков дома получили такие счета, это э, на 1 квадратный метр. А в тех, которых стоят счетчики, это от 5 до 6 гривен. Резницы колоссальные. Да, сами видите. Еще раз повторяю, есть даже дома, в которых вот были установлены тепловые счетчики, вроде как установили, вроде как собрали, да, а потом, я говорю, тот человек, который обслуживал, вот он на работе, у него не получается, то еще что-то, это то вовремя не отчитался, теплосеть не приняла, и все равно этот дом опять пошел по ставке, как будто у него нету этого теплового счетчика. Люди возмущаются. Понимаете, все равно на доме должен быть быть человек, то ли это председатель домового комитета, хотя в принципе у нас уже всеми всякими законами про органы самоорганизации населения упразднено такое понятие, как председатель домового комитета. Должны э, собираться люди, должны между собой решать вот эти вот проблемы. И пока они не соберутся, пока они не решат, я говорю, эти проблемы у них будут возникать по любому поводу. Я знаю, ця людина, которая за лечильником, вона теж отримує якусь зарплатню, так? Uh, то нас, то в данном е, так? случае у нас в ОСББ, у нас заключен договор с компанией Дом-Сервис, которая приезжает раз в месяц, на модем снимает все наши показания, отвозит в теплосеть, отчитывает... Чрез организацию, а Нам зрозумею, приносит, да. получается, просто-напросто уже акты подписанные. Если человек, который вот, отвечает по дому, даже выбирают кого-то, который отвечает, одна квартира сдала деньги, вторая не сдала. Вот он, я же говорю, один отопительный сезон попробовал, а потом отопительный сезон заканчивается человек отказывается потому что сами понимаете но ну, не все люди те которые даже вот не сдавали на тепловой счетчик видя свою реальную экономию на том что он экономит он даже эти 5 гривен он, он не сдаст ну Это менталітет, що сделаешь, і так и такое буває. Поэтому, я говорю, все равно людям треба в наше время самоорганізовуватися і вибирати свой путь развития. то ли органи самоорганізації населення, то ли же об'єднання объединений совладельцев многоквартирных домов. Добре, Тамара клаувна. Після нашої програми можливо у багатьох виникнуть якісь питання чи проблемні питання, чи взагалі дізнатися більше, захочуть про ОСББ, є контактні телефони, з вами як можна зв'язатись? Да, так, будь ласка, можете дзвонити 401-03-26, це міський номер телефона, або мобільний 097-199-4774. Добре, спасибо за змістовну смі бесіду. Це була програма. Моє житло. У нас в гостях була голова громадської організації Асоціації ОСББ Кривбаз Добробут Деомідова Тамара Миколаївна. Тепла в ваших оселях з вами був Ігор Кононенко. На все добре.